4 года назад мы пришли сюда учиться. Вера Ивановна, спасибо вам большое. Желаю вам благополучия. Здоровья, счастья, красоты. Всего самого наилучшего. Вера Ивановна, я желаю вам счастья, здоровья и благополучия в жизни. Вера Ивановна, спасибо вам за все. Вера Ивановна, я вас благодарю за то, что вы нас научили хорошо учиться, что мы получили много знаний от вас. Мы благодарим вас за то, что вы нас научили решать задачки, научили дружбе, как говорить хорошие слова, вести себя хорошо в школе. Вера Ивановна, я вас благодарю за то, что вы старались, тратили свои нервы на нас всех. Я вас благодарю за все, что вы меня научили. Писать красиво, не растягивать слова, писать посередине строчки, грамотнее читать и как рисовать. Вера Ивановна, я вас очень люблю. Вы мне очень помогли. Тогда, когда я ходила в больницу, вы со мной занимались, когда я приходил на ВПР. Я вас очень люблю, спасибо вам большое. Вера Ивановна, я желаю вам здоровья, счастья и всего самого лучшего. Спасибо, Вера Ивановна, за то, что вы нас так долго учили, терпели. И я желаю счастья, здоровья и терпения. Вера Ивановна, я вас благодарю за то, что вы нас вытерпели и научили многому чему. И я желаю вам здоровья и удачи. Вера Ивановна, спасибо вам за то, что вы учили нас грамоте, правильно писать, правильно считать, дружить правильно, правильно поступать в ситуациях. Я желаю вам добра, счастья и терпения. Я желаю вам счастья и спасибо, что вы нас выучили. Вера Ивановна, спасибо вам за то, что вы столькому нас научили, научили нас, как себя нужно вести, мы вас очень любим. Всего вам хорошего и счастья, и здоровья. Желаем вам, Вера Ивановна, чтобы были красивыми, долго жили, радости, счастья. И желаю вам самого лучшего. Честно говоря, вот мне нравился, вы мне нравитесь, потому что, как учитель, потому что вы нас хорошо учите и понимаете, когда нам что-то вот нужно. Большое вам спасибо за то, что вы нас учите, хоть и ругаете, но мы сами виноваты, то, что вас иногда бываем не слушаем. И вы мне нравитесь как учитель. Вера Ивановна, благодарю вас за то, что вы учили нас с первого класса, научили решать задачи, читать. Я желаю вам здоровья и счастья. Я желаю вам счастья, здоровья и спасибо большое, что вы нас учите. Вера Ивановна, я вас благодарю и желаю вам, чтобы у вас было здоровье, чтобы у вас были и хорошие внуки, и так далее.